Собаки сегодня суп со снегом или суп из снега. Короче, только это бесконечная херота под названием русская зима закончилась. Опять снег выпал. Какое хоть число-то сегодня? Конец апреля? 20 апреля. Вот оно. Там где-то цветочки, я их даже не смогла выйти сфоткать. Хоть бы кто-нибудь сфоткал, кто их видел. Ну вот, короче. Нахуя пришла зима? Основной вопрос у меня, пока я тут живу.